EPROM Erasable Programmable Rate Only Memory стираемая программируемая память только для чтения. Специальный тип памяти, который очищается с помощью ультрафиолетовых лучей. После стирания EPROM может быть перепрограммирована. Это разновидность памяти EPROM которая одно время была весьма популярна. Данные в памяти EPROM можно стирать. Микросхема EPROM четко видна через кварцевое окошко, расположенное прямо над кристаллом. Микросхемы EEPROM имеют тот же номер 27 серии, что и стандартные e PROM. Причем они функциональны и физически идентичны, если бы не прозрачное кварцевое окно над матрицей. Окно пропускает ультрафиолетовые лучи. Интенсивное ультрафиолетовое облучение стирает информацию на матрице EEPROM. Ультрафиолетовые лучи стирают информацию на микросхеме, вызывая химическую реакцию, которая как бы восстанавливает, спаивает плавки предохранителей. Так, любой двоичный ноль в микросхеме становится двоичной единицей. Для этого требуется, чтобы длина волны ультрафиолетовых лучей была равна примерно 2,5 ангстрема, а их интенсивность была довольно высокая – 12 тысяч мВт на сантиметр квадратный. Источник должен располагаться в непосредственной близости, не дальше 2-3 см, приблизительно 1 дюйм а время экспозиции должно составлять от 5 до 15 минут. Устройство стирания ЕПРОМ e содержит источник ультрафиолетовых лучей, расположенный над выдвижным ящичком, в котором размещаются стираемые микросхемы. Кварцевое окно на микросхеме ЕПРОМ e обычно заклеивается липкой лентой, чтобы предупредить случайное проникновение ультрафиолетовых лучей. Они входят в состав солнечного света и, конечно, присутствуют даже в обычном комнатном освещении. Так что через какое-то время в микросхеме подвергающейся экспозиции, может произойти потеря данных. Поэтому после программирования микросхем ее окно заклеивается, чтобы предотвратить потерю данных. Наиболее широко в ассортименте представлены микросхемы производства ST Microelectronics. Например, M27C51210F1, микросхема памяти EPROM 27 серии, тип организации памяти 64 килобит на 8, время доступа 100 наносекунд. Более подробно с представленным ассортиментом вы всегда сможете ознакомиться на нашем сайте.